наверное, с 98-го я бадница. Все мои дети на бадах выросли, родители на бадах. но вот это ж патронтаж этот, все же это все было. То с этим не сочетать а с этим надо это, и так далее. И тут вот я узнаю тоже вот в интернете, потому что что у меня начало? Значит, у меня, во-первых, резко... Э, стрессовая ситуация привела к тому, что у меня начало видимо давление. Ну я никогда его не мерила, я не знаю. Да я сейчас вот понимаю, что это у меня начались скачки давления, начались вот эти вот приливы, жары. В общем просто ниоткуда э, Резкое изменение э, головные боли начались. Я нашла какую-то женщину, вот тоже я вот слушала вот так вот видимо эфира она вела. И понимаете, вот она говорит, и там все что у меня. Вот просто как все под копирку. Я естественно все это начала пить вот и когда я начала принимать эту капсулу не знаю сколько может недели две все у меня просто на волосах вот сразу вот этот эффект он был сразу заметен конечно это очень впечатляет вот и дальше что у меня было у меня жутко начали болеть все суставы косточки вот эти вот все это просто ну вот такое пошло вострение. постепенно ушли эти боли причем практически везде дальше я так себе думала это же был Новый год, получается, январь-февраль до Нового года у меня были проблемы по-женски ну, в общем, не прекращались крово... кровотечения, не прекращалось я пошла к гинекологу говорят, у вас полип полип в матке, все, и готовили меня значит, к операции ну, если я думаю, так, сейчас праздники, какая операция до Нового года, сейчас Новый год потом юбилей отмечу и уже пойду, значит, удалять потому что ну, нету альтернатив только удалять а знаете, ну, тут война, я уезжаю, 5 марта мы уезжаем, и я понимаю, раз у меня вот эти все симптомы, значит, может быть, это что-то вот переросло, ну, знаете, мысли же, опять же, положительные, и надо же идти обследоваться, в Германии я нахожусь, значит, в Германии обследование аж дождалось, аж через полтора года, чтобы пойти, ну, да, это вот пойти, вот это убедиться, что то ну а эти же полтора года я ж пью клеточное питание. Значит, когда я сказала, что я прошла, когда это я рассказывала. А, да, я... да, наверное. Ну, в общем, полгода назад. Mm -hmm. Полгода прохожу обследование. Я ж то не слепая, вижу это все на вывела на экран. Ни полипа, никаких вот этих, то есть ничего нет. Ну, другая жительница Германии, но нашего происхождения, говорит, не доверяй германской медицине, говорит, уж в Украине перепроверьте А я же уже всем рассказала, что у меня же нету. Ну, и вот Надя недавно говорю, перепроверилась. Подтвердили, все чисто, ничего нет.